Прошу прощения. Вы что-то уронили. Я доел. Уйди, хот-дог. Хот-дог? Поднимите обертку и бросьте в урну. Да? Или что? Или я вас самого засуну в урну. Мне не нужны неприятности. Я все подниму, я подниму. Спасибо. Помните, что мы все должны заботиться о нашем городе. Моя остановка. Было здорово. Я исправлюсь, правда. Привет, Либерти! В городе приключений настал день выборов. Я Марти Маккрекер в прямом эфире с главной площади. Удивительный поворот. Ведущий кандидат выбыл из гонки, оставив в бюллетене лишь одно имя. Мэра Хамдингера, который выиграл по умолчанию. Мэр Хамдингер. О, от одного только звука противно. Собакам нельзя. Приказ нового мэра. Что, простите? Да, что слышишь? Собакам нельзя. Он больше кошатник. Исчезни! Что ж, правило есть правило. Хорошего вам дня, господа. Видел? Собакам надо показывать, кто здесь вожак. Ты не вожак. Это я вожак. Нет, я вожак. Нет, я вожак. Я вожак. Прошу, мадам. Я вожак. Нет, я вожак. Спасибо, что подбросили. Рада помочь. Простите, разрешите, пропустите. Пропустите, я внизу. Прошу, встречайте, персона, не нуждающаяся в представлении, ведь это величайший человек на планете, и это я! Спасибо, спасибо. И все. Для начала я хочу поблагодарить каждого из вас за то, что выбрали меня своим новым мэром. Ваше имя было единственным в бюллетене. Все равно можно выбрать только одно имя, так что без разницы. Я выиграл выборы честно и справедливо. Ну, может и не честно, но кто следит за этим? Этот город называют городом приключений. Но что в нем приключенческого? Правда в том, что он скучный. Библиотеки? Скучно. Музей? Скучно. Площадки для собак? О, скучнее некуда. Но не волнуйтесь, я верну приключения в город приключений. И когда я закончу, вы его даже не узнаете. Щенячий патруль, что у вас случилось? Что? Вы сами отвечаете на звонки? Невероятно! Я и подумать не могла, что... Неужели передо мной щенячий патруль? Я ваша поклонница, сладко оторваться! Скажи, мы можем тебе чем-то помочь? Да, да, да. Меня зовут Либерти, и я звоню из города приключений. Случилось нечто ужасное. Хамдингера выбрали мэром. Хамдингера! Он же худший мэр в истории мэров. И это мягко сказано. И не говорите, он кошмарен. Он погубит весь город. Прошу, нам нужна ваша помощь. Приезжайте. Город приключений в беде. Вперед, щенки, собирайтесь. Ведь отважным щенкам все-все по зубам. Да. Гонщик, ты чего? Я не поеду. Но мы должны, мы нужны там. Я больше не вернусь в город приключений. Гонщик. И что на него нашло? Наш гонщик не любит город приключений. У него оттуда остались плохие воспоминания. Его бросили там после рождения.
Город был таким большим, а он таким маленьким. У него была трудная жизнь. Город бывает страшным, когда ты один. Там ты его нашел? Да, там. И привез сюда, в бухту приключений. Гончик, давай с тобой поговорим. Я не хочу возвращаться в город приключений. Я понимаю тебя, но ведь это было так давно. Я боюсь, что если я вернусь, все увидят во мне маленького напуганного щенка, а не героя, которым меня считают. Я обещаю, все будет не так, как тогда. Все будет хорошо. Ну же, Гончик, людям нужна наша помощь. Мы щенячий патруль, это наш долг. Поверь мне. Ладно, я тебе верю. Тогда подашь голос? Ау-ау! Ну же, ты можешь лучше. Ау-ау! Молодец! А теперь за работу! Скай, Гончик, Рокки, Маршал, Зума. Крепыш! Я не виноват. Я не знал, что с собой взять. И взял все. Ну же, залезай. Давай, давай. Видишь, все влезло.